Я снял реального мутанта на радиоактивном озере. Помните радиоактивное озеро из предыдущего видео? Так вот тогда за нами погнался мутант, но нам удалось сбежать. На следующий день я решил вернуться туда. И, конечно же, не с пустыми руками, а со скрытой камерой. И прямо сейчас я вам покажу этого мутанта. Смотрите, это реально он! А продолжение прямо сейчас увидят только те, кто поставил лайк и подписался. Поставил лайк, подписался? Тогда смотри.